Посыпь это себе на грудь и в область шеи, и больше у тебя болеть ничего не будет. Ни ангина, ни кашля не будет. Возьми перец, размоли его, чтобы он был свежесделанным перчиком. Высыпь его в мисочку. Добавь сюда либо липовый, либо цветочный чайную ложечку меда. Перемешай эту смесь до однородной консистенции и применяй это средство 1-2 ложечку 2-3 раза в день. Лучше всего, конечно, после еды, чтобы смесь лучше усваивалась. Это подходит только для взрослых. Никакого кашля у тебя, ни горлышко болеть не будет. Поделись сейчас со всеми родными. Напиши мне в комментариях, откуда ты смотришь это видео. Будь здоров! Эта смесь, перец, согревает наш организм изнутри, поэтому ты болеть не будешь.